не жить, не дает дыхать. спрей жить, у спрей для наших людей. На самом деле ситуация выглядит таким образом, что сначала все-таки нечто полетит из Москвы в сторону Нью-Йорка. Почему? А почему? Именно почему? в сторону Нью-Йорка. То есть а вы все, остали... Нью все предыдущие ступеньки ну, на... вы. Нет, ну, мы, мы же начали Семь с, с... прогноза по Москве и Нью-Йорку. Достаточно бессмысленно тогда о чем-либо сейчас говорить. Я могу понять американцев, которые моделируют всякие ситуации, потому что американцам есть что терять. А вы можете смоделировать, и Александр Николаевич? Хочет. Смотрите. Никакой Запад, никакой удар ядерный первым не нанесет. В тысячный раз говорю. Откуда у вас эта уверенность? И... Абсолютно Откуда уверенность. у вас уверенность? Обоснуйте вот, а, посмотрим. Понимаете, вот вы тут а, сказали по поводу того, что дразнят медведя палкой. Так. Вот а, они действительно дразнят медведя палкой. Медведя либо убивают, либо вообще не начинают эту историю. Ну, правильно, но они как бы у вот, них нет опыта. Уже. Если э, Россия наносит удар по центру Киева, кстати говоря, не впервые уже при отступлении Киев один раз был взорван ему не привыкать к Киеву. А у крим Орешников, хвилювало Путина еще одно питание. Безпека життя 45-го и водночас 47-го президента Сполучених Штатов Америки Дональда Трампа, на якого, нагадаю, влитку здійснили замах. Уже больше всего, да, как бы, поразило даже не то, что, что в отношении Трампа применялись абсолютно не цивилизованные средства борьбы. Абсолютно цивилизованные. Ну, вплоть до попытки убийства, чем неоднократного. Кстати говоря, на мой взгляд, и сейчас он не в безопасности. Ну, к сожалению, в истории Да, здесь а что? В истории Соединенных Штатов были всякие разные случаи, поэтому, ну, я думаю, что он человек умный, уже, я уже надеюсь, и осторожный, понимает все это. Но меня все больше поразило, что в ходе вот нападок на него, в ходе борьбы с ним, не только его самого подвергали там унизительным необоснованим процедурам, суддівним обвинениям і так далі. но осуществляли нападки на членов його сім'ї, на дітей. У нас бандиты так не делают. Бандити, можливо, так не вчиняють, а ось федеральна служба безпеки цілком. А російський режим справді гуманніший. Просто маринують в колоніях і згодом тромби відриваються на прогулянках. Але давайте повернемося до другої наболілої проблеми на РФ курсу рубля, за яку довелося також відбуватися. Путину Это связано не, не только с инфляционными процессами, это связано и с платежами в бюджет, это связано с ценами на нефть. Это много очень много фак, очень много факторов сезонного характера, поэтому в целом, на мой взгляд, ситуация под контролем и чего-то каких-то оснований для как сказать для паники уж точно совершенно нет. Ну да и, и в нашей стране да и в сусідніх сторонах процеси не прості, але вони під контролем. Ну, перші фактори бодай, ще правдоподібні, але щоб курс національної валюти був настільки прив'язаний до пори року сезону, справді банкіри та економісти нерідко пояснюють девальвацію, вживаючи словосполучення сезонний характер. Але схоже, що в голові Путіна курс рубля – це як овочі із фруктами Врідко дешево. А взимку, коли все доводиться вирощувати у парниках або перекривати дефіцит із-за кордону, помітне здорожчання. Ми, ага. Раньше продавали товар, который стоил 1 доллар, а получали за него 32 рубля. Мы продали товар, деньги приходят в рублях, 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. Ну, слова не панікують, як і Путін, і в Уздумі там взагалі рубль – найміцніша валюта на планеті. І ці всі ваші коливання – тимчасові. Фінансова аналітика, на яку заслуговують росіяни від лідера ЛДПР – російського Гарві Ванштейна Леоніда Слуцького. Рубль – саме тверда валюта. От, якщо впав, то временно. Бувають різні ситуації, особливо в тому непростому світі, в якому ми сьогодні живемо. І сьогодні страна находится в не самой простой ситуации, но неизменно из всех ситуаций и проблем выйдет победителем. Так что удачи нашему Центральному банку и будем всячески поддерживать его стабилизацией курса рубля. Вот так. А пока прекратили продажу валюты, сейчас только последний. Правильно сделали, но надо стабилизировать сначала рубль. Рецепт зміцнення валюти досить простий: прибрати з купюри три нулі і маємо один в один до долара. І зауважте, Слуцький стверджує, що рубль – найтвердіша валюта, а не найміцніша. В цілому має рацію: Рубль дерев'яний цілком собі твердий. Рубль – саме тверда валюта. Вот. І загалом хвилюватися про пролетаряту не варто, бо курс долара взагалі не вплине на вартість продуктового кошика. Пояснює депутат Держдуми Журова. Будет странно, если это отразится на ценах. Как молоко может подорожать из-за того, что доллар вырос? Думаю, простому народу все равно на это. У него никогда долларов не было? Никто их в глаза не видел.